Русская земля. В 30-е годы нашего века добавила она к именам знаменитых путешественников-псковитян, как Врангель, Дмитрий Харитон Лаптевы, еще одно – Глеб Травин. Здесь, на псковской земле, задумал он путешествие, ставшее спортивным и научным подвигом. Октябрь 1928 года. Демобилизованного командира Красной армии Глеба Травина, в то время он жил на Камчатке, друзья провожают в долгий, полный опасности путь. Он решил объехать всю страну, двигаясь вдоль ее границ на велосипеде. Сначала от Владивостока на юг. Преодолеть белое бездорожье велосипеду помогает закачанный в шины глицерин, а самому Травину многолетние специальные тренировки. Но не только они. Уже в Каракумах у него спросят впервые: «Зачем?» И он ответит: «Хочу увидеть, как живут мои соотечественники. И хочу доказать, что человек может все, даже победить самого себя». Потом будет беспримерный бросок вдоль арктических берегов. Все было на этом пути. Ночевки в пещере, вырытой в снегу, жесткий двухразовый режим питания, в основном сырые, рыба и мясо. Это уберегало от цинги. А по утрам в любую погоду растирание снегом до пояса. И были встречи с народом. Он нес слово правды об огромной стране советов. Травин вышел к скованным льдами судам арктической экспедиции. «Останься с нами», — предлагали ему. «Все равно туда, куда ты идешь, в одиночку не пробиться». Все было на этом пути. Однажды под ним спящим образовалась трещина. Одежда намокла. Утром пришлось ножом вырубать себя из ледяной глыбы. И были отмороженные пальцы ног, которые он сам себе ампутировал. И снова он шел вперед. Человек может все. Старожилы Чукотки не забыли первые в их жизни уроки русского языка, которые давал им Глеб Травин. Последнюю точку в своем маршруте он поставил на мысе Дежнева. За 3 года этот человек преодолел 85 тысяч километров. Путь равный 2 экваторам. В музее в Пскове хранится паспорт-регистратор Глеба Травина, своего рода командировочное удостоверение с отметками всех пунктов на пути следования. Уникальный документ. А на севере и сегодня еще живет легенда-быль о человеке с железным оленем.